активістами приймальні народного депутата України Андрія Білецького було створено громадську організацію. Це Українська організація підтримки ЖБК та ОСББ. Метою є допомога у різних питаннях та підтримка громадян, що мешкають у багатоквартирних будинках та є членами житлово-будівельних кооперативів. На першій зустрічі було презентовано план та основні засади організації. Усі присутні погодилися, що така ініціатива їм до вподоби, та головне це результат. Мы рассказали о себе, о своих целях и задачах, чем мы будем заниматься. Желание помогать председателям и членам кооператива у нас большое. Наша цель создать, собрать обращения и коллективно добиваться правды, добиваться справедливости и влиять на наших чиновников, на наших монополистов в законном, в законном русле. Это предложение интересное, нужно думать. Потому что, чтобы, ну это мое мнение, чтобы куда-то, ну вступить в какую-то организацию или еще что-то, нужно немножко больше о ней узнать и ощутить, ощущать, что ты доверяешь людям или не доверяешь. То есть, поэтому, ну я довольна встречей, мне было интересно. Вот такое, если организация будет организована и так помогать, как на словах, а на деле, я за полностью. За таку організацію молодці, мені дуже сподобалось. Дуже вчасно це вчасно зроблено. Треба об'єднати людей, бо те свавілля, яке чиниться на ОСББ, на ЖБК в Оболонському районі, де не тільки в Оболонському районі, а по всьому місті і по Україні. Я впевнений в цьому. Массовое раскрадание, все требует припинять. Я одобряю, то есть полностью вещь нужна а уже как они сработают, это посмотрим. Я рада, что такая организация создана, и что хоть кто-то нам действительно будет помогать и будет поддерживать берем, нас. Наших... нам будут помогать. Нам, мне это очень нравится. Она Я... очень нужна в нашем спасибо, районе. Спасибо, спасибо мальчикам, девочкам, да. молодое поколение, молодые силы, да. желания. Только за, только за. Приветствую. Спасибо большое вам.